Милости прошу, садитесь! Лестно мне быть вашим гостем, но мечтаю быть вам сыном! Сын такой мне честь умножит! Приятно! Но который из двух предназначен мне в жопу! Слушай, Клад, что, сеньор, плохо против меня есть? Подшутить хотел должно, правда, как я должно посчитать, что он безногий. Обнимись теперь, мой сын, со свояченицей. Возможно, ваша красота не даром так прославлена во воле. Рада вам служить, сеньор. Дурин? Да, сеньор. Моя дуреха тоже очень... миловидно. Сядьте все, прошу. Утомила вас дорога. Нетерпением снедаем. Краткий путь, почем я думал. Так же, как слепой осел. Топчется, вращая волю. И считает подвиг легких. Замолчи! Сама замолк. Извини, прошу, Филею. Любит пошутить порою, но добра и благонравна. А ты подарки взял с собой? Слуги с вашими вещами не приехали, сеньор мой. Что вас заботит? Мне воды бы. Как? Мой сер будет пить простую воду. Постовец свой принесите. Освежиться надо гостю. Что? Зря приехали вы нынче. Вот бы в прошлую субботу угостили бы мы вас. Дорогали на дрепу, ой, истряпали вдвоем из клана. Да молчи, сестра! А что, пальчики тебя облизали с перцем, солью, луком, шло? Вот питье! Вот так, вот так! Поглядите, клещет воду словно мулу. Нет, Кинея, ты не сносна! Ой, Растёпа! Попросите, потом вытрут подбородок. Попросить уж не тебя, дядя. Да. Мне не жалко. Если брусь... Что? Горе ты мое! Сейчас, кажется, терпение лопнет. Как убрать ее отсюда? Ведь вы ночью!